Господи, именем Иисуса, мы отдаем Тебе в Твои руки сегодня. Мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты проговорил нам, чтобы Ты служил нам сегодня, чтобы Ты явил Твое Слово. И чтобы Твое Слово было, Господь, освобождением, истиной и крепостью для всех Твоих детей. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал Аминь. Так. Я бы хотел говорить сегодня на теме, как воспользоваться возможностью, как нам максимализировать те возможности, которые Бог дает нам. Поймите, друзья, что жизнь, с одной стороны, она несправедлива, мы говорим, что жизнь несправедливая, но с другой стороны, Бог справедлив. Бог дает всем людям возможностям состояться одинаковым. Бог всем людям дает возможности. Мы часто думаем, чего одни люди успешны, а почему другие не успешны. Чего одни люди бедные, а другие очень богатые. Почему кому-то повезло, а другим просто категорически не везет. Почему так жизнь устроена несправедливо. Кто богатый, тот больше обогащается, а тот, кто нищий, тот еще больше становится ниже, и ниже больше становится. Мы думаем, жизнь несправедлива, жизнь что-то не то в жизни, или что-то не то с Богом. Даже некоторые люди из-за этого они Бога не могут верить, потому что они считают, что это несправедливо, что их жизнь оказалась или складывалась, как они считают, что несправедливо, и что Бог несправедлив к ним. Но я хочу вам сказать сегодня, что Бог, Он справедливый Бог. И что Бог дает солнце каждому. Бог дает дождь каждому. Бог дает возможность каждому. Даже человек, который самый нищий человек в этой жизни, и то Бог дает ему возможности. Другое дело, что Он делает с этой возможностью. Давайте откроем одно местописание, одно из моих любимых местописаний. Притчи, 13 глава, 23 стих. Притчи, 13-23. Много хлеба бывает и на ниве бедных, но некоторые гибнут от беспорядка. Давайте мы скажем, много хлеба бывает на ниве бедного, но гибнет, но некоторые гибнут от беспорядка. То есть, первая истина, на которую мы должны обращать внимание здесь, это то, что Бог дает хлеб кому? Всем. Потому что если даже нищим, на ниве нищих бывает много хлеба, если он нищий, и то ему Бог дает хлеба много, то тем более тогда богатым. Что имеется в виду здесь под хлебом? Очень часто мы ждем хлеб готовый. Но кто из вас знает, что на ниве, написано, на ниве бывает много хлеба? Кто из вас знает, что на ниве, это значит на поле хлеб не бывает хлеба. То есть, еще раз, написано, что на ниве нищий, много хлеба. Как это так? Хлеб. Тут не имеется в виду конечный продукт. Давайте мы скажем, тут не имеется в виду, речь не идет о конечном продукте. Скажите, речь тут идет о возможности. Речь идет о возможностях. Речь идет о факте, о потенциале. Вот жизнь так построена. То есть, но наша ошибка в жизни, наше заблуждение, вы знаете, в чем заключается? Мы зачастую думаем, что раз Бог говорит, много хлеба бывает на ниве бедного или нищего, значит, мы ожидаем батон. Батона ожидаем. Зачастую мы ожидаем батона на ниве. Слушайте, даже если Бог такой добрый, а чтобы раздавать батон,
и наполнить ниву батоном, не недостаточно быть только добрым. Надо быть не только добрым, но еще где-то недалеким, чтобы такое делать. Представьте себе, что Господь расхапал почву и излил туда батон, и покрыл такое поле грязь, и покрыл его батоном. Кто это батон будет кушать? Попробуйте смешать ваш батон с песком или с почвой. Кто будет такой кушать? Это надо быть такой, чтобы такой делать. А Бог, Он не такой. Бог у нас умница. Бог умный. Бог разумный. Поэтому Бог понимает, что так нельзя делать. Нельзя батоны, нельзя хлеб, живой хлеб, так издеваться над хлебом, беспорядочно так распорядиться. Поэтому что Бог делает? Бог дает возможность поле выращиваться пшеницы. Или дождь дает. Даже иногда Он даже не дает пшеницы, иногда Он даже не дает семена, иногда Он дает всего лишь хорошую почву, иногда Он дает всего лишь дождь, иногда Он дает всего лишь семена, иногда Он дает всего лишь, просто, черноземы иногда только дает. То есть Бог дает возможности. Возможность. И эта возможность для Бога, в глазах Бога, это уже рассматривается как что? Как хлеб. Хлеб. Бог это уже называет хлебом. Поэтому Он говорит, много хлеба бывает на ниве нищих, бедных, но гибнет, потому что нету головы. Так же с нас сегодня. Как это к нам относится? Давайте ответим на этот вопрос более конкретно. Как это ко мне относится? А это к нам относится очень плотно и непосредственно, друзья мои. Также с нами. Каждый Божий день Бог дает вам умные возможности, сотни возможностей, может быть даже тысячи возможностей Бог предоставляет и дает вам и мне каждый день, даже если мы это не замечаем. Слушайте, какой бы вы ни были, вы думаете, не везет, не везение, как мы называем. Не везение или везение, какой бы вы ни были, везущий или не везущий, везущий, не везущий, считайте себя как хотите, но всем, и везущим, и невезущим, Бог дает возможности. И этой возможностью Бог называет хлеб. И много их бывает, каждому из нас. Что такое нива тут? На ниве здесь имеется в виду не пол, не обязательно, что вы должны земледелием заниматься. Имеется в виду в жизнь. То есть в жизнь, нива, вот это нива, это я. Вот, на жизнь каждого человека, даже если он бедный, везущий, не везущий, в жизнь каждого человека Бог предоставляет много возможностей. Но проблема наша в том, что мы не максимализируем, мы не максимализируем эти возможности, или мы не реализуем эти возможности, мы не осуществляем эти возможности, мы даже зачастую порой не видим эти возможности. Допустим, я знаю людей, которые живут в Киеве сегодня, и говорят, они живут в Киеве, у них прописка киевская, и они говорят, я нищий. Если ты живешь в Киеве, у тебя квартира в Киеве, и ты говоришь, ты нищий, вот о тебе как раз речь идет здесь. Или кто-то говорит, я живу в Киеве, но у меня нету квартиры в Киеве, нету прописки в Киеве, я приезжий, поэтому я нищий. Но если вы живете в Украине сегодня, и вы нищий, у вас проблема. О вас как раз речь идет. Если вы живете в Киеве, имеется в виду. Об этом как раз речь идет в этой книге. В Киеве масса возможностей. В Киеве уме возможностей. Но если человек
Никакой, то он никакой. У него перед его носом такие возможности, а он будет дышать, он будет говорить, а я не вижу, не пахнет. Потому что он батон ожидает. Он хочет, чтобы Бог сделал батон, чтобы он уже все изготовил, а потом только ему дал. Поэтому я хочу избавить вас от этих таких менталитетов и мышления сегодня. И сегодня я хочу проповедовать на тему, как воспользоваться возможностями, которые Господь предоставляет всем нам. Каждый день Бог предоставляет нам определенные возможности. Каждый день много возможностей, много хлеба бывает на нашей пути жизненной. И порой, только когда эти возможности уже прошли или уже воспользованы кем-то, только тогда до нас доходит. Мы тогда начинаем очниться, мы тогда только очнаемся и говорим, Боже мой, я тоже мог бы так делать, я тоже мог это самое, но уже прошло. Как воспользоваться возможностями, которые жизнь предоставляет нам. Притом, послушайте, эти возможности бывают разными категориями. Кто-то, допустим, нищий совсем, у него одни возможности. Кто-то, допустим, работает и, думает, что он хорошо стоит, неплохо, в сравнении с другими людьми. И тому тоже бывает возможности каждый день. Какой бы ни был ваш статус, каждый день к вам приходят возможности. Даже если вы уже богаты, что до невозможного, и то Бог, Он должен быть справедливый. То, как Он посылает дождь на все, так Он и продолжает вам посылать возможности. То, как Он посылает солнце на все, то так и Он и вам посылает возможности. Только вопрос заключается в том, можете ли вы видеть, способны ли вы видеть возможности или не способны видеть возможности. Второй вопрос, способны ли вы воспользоваться возможностями или не способны воспользоваться возможностями. Третий вопрос, насколько вы способны воспользоваться возможностями? На чуть-чуть, на доли или максимально воспользоваться возможностями? Итак, у меня вопрос к вам. Я хочу, чтобы вы подключились к этому учению со мной сегодня. Если я говорю, что всем нам Бог дает возможность, ответьте мне, пожалуйста, на вопрос. Я хочу, чтобы быстренько мы отвечали на эти вопросы, чтобы мы поднимали руки. Если я говорю, что много хлеба бывает на ниве бедного, и всем нам Бог дает возможности. Я хочу, чтобы 3 человека, или 4, или 5, сколько там получится, чтобы вы прибежали сюда ко мне вперед и рассказали мне, какие случаи вы за свою жизнь сейчас вспоминаете, когда были возможности, которые вы не замечали, или возможности, которые вы пропустили, или каждый день, который бывает возможность, или вторая возможность, которая пришла, которую вы не видели, вы не заметили, как она пришла. Так что я ожидаю такие люди. Помните, я еще знаю, насколько вы въезжаете в эту проповедь со мной, или я только свое рассказываю, и вы себя спите там. Если вспомните случаи в своей жизни, когда такие были, подойдите, пожалуйста, ко мне. Простой случай. Мы жили в Москве, у нас продавалась рядом, снимали квартиру, рядом продавалась квартира. Деньги у нас, в принципе, были, но мы решили, что, наверное, еще не время, стоила она $45 тысяч. Вот. Сейчас она стоит 350. 350? Прошло 5 лет. Теперь расскажите мне, что случилось, как вы пропустили или наоборот воспользовались этим, что случилось в данном случае с вами? В данном случае мы не были готовы, у нас не было достаточно знаний для того, чтобы инвестировать деньги. Не было достаточно чего? Знаний. Следовательно, возможности приходят ко всем. Бывает много хлеба на ниве бедного, но почему, допустим, он не узнал, он не понял, что это хлеб. И он не мог воспользоваться этим, то, что у него приходило, у него не было подготовки, навыка не было, знания не было. Так что вы пишите это себе.
Если у меня недостает и недостаточно знаний и навыков в какие-то сферы жизни, я каждый день в этой сфере жизни теряю. Теряю возможности, теряю денег, теряю благословение и теряю судьбы, теряю хлеба, теряю то, что Бог мне дает. Я сам виноват. Я теряюсь, потому что я не подготавливаю, я недостаточно подготовлен, я не подготовился к благословению. Поэтому я и теряю эти благословения. Дальше. Еще рассказывать? Кто понял эту ситуацию, что было? Еще раз расскажите это же пример еще раз. Ну, еще раз рассказываю. Итак, мы снимали квартиру. Улица Беговая, дом 5. Это, почти центр Москвы, около Белорусского вокзала. Соседняя квартира продавалась. У нас были деньги, то есть мы могли ее купить. Но мы не стали этого делать, потому что посчитали, что мы займемся какими-то лучше другими делами. Вот проинвестируем в проект на Украине, там еще что-то сделаем, купим себе новую машину. Вот. Но не стали ее покупать. Сейчас эта квартира, то есть мы как бы следим за этим вопросом, нам нужна квартира в Москве. Вот она сейчас стоит 350 тысяч долларов. Но они сейчас думают, кто из вас согласен в том, что они потеряли шанс? Они могли бы купить за 45 тысяч долларов. А я не согласен. Они могли бы купить за 45 тысяч долларов, так? И теперь и заработать сколько? Допустим, 300 тысяч заработать. Вы согласны, да, что они теряли этот шанс? Я не согласен. Он не согласен, но кто из вас согласен, что он терял этот шанс? Хорошо. Теперь слушайте меня сюда. Беда не в этом, что вы знаете и согласны, что он терял эту возможность, хотя он сам не согласен, он потом объяснит нам, почему он не согласен. Но вы, которые поднимаете руку и говорите, что он потерял эту возможность. Беда не в этом, что он потерял. Беда в том, что та же самая ситуация, идентичная ситуация происходит сейчас с вами. С тобой прямо сейчас в Киеве, здесь, происходит то же самое. Ты даже не знаешь, ты даже не догадываешься. Только через год, через 10 лет, когда кто-то опять станет, будет рассказывать, ты очнешься и говоришь, о, то же самое, я бы это сделал, у меня же то же самое было в Киеве, я бы это тоже уже, я бы одолжил деньги, я бы и стоило бы одолжить деньги и купить недвижимость и квартиру, чтобы потом через 3-4-5 лет вернуть эти все деньги еще и заработать. Но говорю, о, я бы не рискнул. Молодец. Еще второй пункт. Без риска и без веры никто не двигается в жизни. Никто вперед не идет. Без риска. Это во-вторых. Но самое главное, друзья мои, вы думаете, но это время уже прошло, и у нас тоже уже прошло, у нас уже была такая ситуация. Слушайте, вы думаете, уже прошло? Наоборот, сегодня есть день возможности, не вчера. Кто из вас думает, если бы я тоже вчера, когда квартиры стоили по 15 тысяч, квартиры стоили по 5 тысяч, квартиры стоили по 2 тысячи, я бы тоже уже купил, я бы тоже уже продал. Если бы я сделал, а теперь у меня не хватает денег. Ложь. Сегодня есть день возможности, потому что завтра еще дороже будет. Вот то, что вы говорите, что я не успел, но сегодня сделай что-то, потому что завтра еще хуже будет. Вот это сегодня в Москве так стоит по 350 тысяч, то, что сегодня стоит 45 тысяч. Вот. Но в Киеве через 2-3 года так и будет. И то, что сегодня вы считаете, что 45 тысяч слишком дорого для вас сейчас. Через 5 лет в Киеве это будет то же самое, как в Москве. 350 тысяч. И вы будете себя кусать. Кусать будете себя, что чего я не одолжила деньги, чего я не нашла откуда, чего я не взяла в банк, чего я не сделала, все, чтобы взять это. Теперь я вас слышу. Почему я не согласен? Да. Значит, я не согласен. То есть мы бы купили эту квартиру, то есть потратили бы деньги, продолжали бы заниматься теми делами, которые занимались. Наверное, у нас было бы много денег, потому что у нас был успешный бизнес. Но мы не приехали бы в Киев. И в результате не попали бы в церковь. В результате мы не узнали бы те знания, которые я сегодня знаю. И сегодня у нас как бы там есть еще дом в Москве, и вот он долго не продавался. История такая. В 2001 году у нас был другой дом большой. Мы его продали за один день в этом же месте.
21 января выставили на продажу, 22 января он был продан. За Этого очень года? большие деньги. 2001 года. Ага. Вот. И мы купили там маленький дом и как бы вот начали заниматься другими делами и приехали в Киев. Вот. То есть как бы на остатки можно было там не одну квартиру купить в Москве в то время. Мы бы там остались, продолжали бы жить своей жизнью, то есть как бы сопровождалось, естественно, пьянство, курение, ну и так далее. То есть все знакомо всем. Я понял. Мы приехали, у нас изменилась жизнь. Да, мы не купили тогда Я квартиру, понял. но у нас сейчас появились новые возможности. Сейчас мы этот маленький дом, там 150 метров, продадим. И мы знаем, куда деньги инвестировать теперь. И, наверное, вы тоже знаете, если бы у вас было 250 Я тысяч... понял его логику. И я объясню вам то, что он пытается сказать. Если бы тогда мы заработали бы эти деньги без подготовки, без знания и навыков, которые мы сейчас уже имеем, мы бы все это прогуляли, как и тогда те деньги прогуляли. Вы понимаете, да? Все люди, которые богатые сегодня в Киеве, без тех навыков, которые мы с вами имеем, их деньги другие все равно соберут и подберут завтра. Но мы с вами, которые уже знаем, мы не пускаем наши деньги уже на это дело, на казино, на гуляние, на женщины, на мужчины. Мы уже это понимаем. Грех нам ничего не делает. В общем дело. Грех нам ждать с неба, что хлеб будет падать с неба. Теперь, когда мы уже имеем знание, надо быть агрессивнее чуть-чуть. И тогда Бог идет нам на встречу. Спасибо вам большое. А я могу еще закончить. Еще давайте. И есть как бы третья часть вот этого рассказа. То есть так мы сейчас как бы имеем дом, который сейчас мы решили продать. И мы будем иметь как бы эти 250 или 300 тысяч долларов. И мы становимся как бы инвестором. И каждый из вас, наверное, имея бы их сейчас в руках, сказал, ага, я вот туда проинвестирую, туда проинвестирую, туда проинвестирую. Вот время для инвестиций сейчас. То есть я думаю, что мы через год, через 2 сможем купить и не такую квартиру в Москве. Молодец. Видите, теперь уже есть знание об инвестиции, и теперь стоит это делать. Вы поняли мой вопрос, да? Что практически... Я расскажу такую историю. Я программист. Ближе. Я сам программист по специальности, и я занимаюсь созданием сайтов в интернете. Вот. И буквально недавно, несколько месяцев назад, я узнал о существовании одного очень интересного сайта. Значит, на этом сайте ничего нету, кроме один человек решил сделать такую вещь. Он создал сайт и ничего на нем не размещал. Просто сделал такую рекламу и сказал, что я буду продавать пиксели этого сайта. Что это значит? Вы, наверное, знаете, что любой монитор состоит из маленьких квадратиков. Эти квадратики называются пиксели. Их там очень-очень много, этих пикселей. И у него пришла просто такая идея. Он ни на чем не основываясь, просто сказал, что я хочу продавать эти пиксели. И поставил сумасшедшую цену за каждый пиксель. Он там сказал, по-моему, около $100 за каждый пиксель. Это, если посчитать, сколько может стоить весь этот монитор, это просто миллионы долларов. И вы знаете, этот сайт стал одним из самых популярных. Люди просто начали валить на этот сайт, начали покупать эти пиксели, и хотя это стоит очень дорого, и размещать именно на этом сайте свою рекламу. Вот. И, этот человек стал за очень короткое время стал супермиллионером. И в чем упущенная возможность для вас лично? Это мог сделать любой человек, абсолютно. То есть я в том числе. Тем более это от сферы вашей специальности. Да. То есть в чем дело? Еще какой урок мы здесь вынесем? Сомнение – враг успеха. Допустим, может быть, эта идея приходила к нему или кому-то, десяткам, миллионам людям. Слушай, сомнение. Как преодолеть сомнение? Лучше я что-то сделаю. Пускай не получится, но лучше попробую, лучше я сделаю, чем вообще ничего не делать. Кто-нибудь слышит меня или нет? Лучше пускай не получится, пускай не будет, но лучше я что-то сделаю,
Я пущу свои дела куда-то, свой труд я куда-то пущу, свои финансы я куда-то пущу, чем чтобы она лежала. Лучше я потерял его, пускай потеряю. Я обману, пускай будет обманут, но я, по крайней мере, пытался что-то делать. Страх перед неудачей страшнее, чем самой неудачей. Страх перед смертью страшнее, чем самой смерти. Сам страх ужаснее, чем той реальности, которого вы боитесь. Слушаю. Я занимался строительством в Санкт-Петербурге. И когда у меня закончился объекты, ко мне подошли с предложением, то есть выстроить отель. Но для этого нужно было подготовить документацию, все, сметы, все, документы. Я говорю, хорошо, вы подготавливаете все, и спросил Господа Бога, говорю, Господь, если это твоя воля, я буду заниматься этим. Он мне проговорил, да, Петя, ты занимайся. И самое то, что сейчас, говорит, пускай все будет так, юридически все оформлено, и я уехал к себе в город. Через некоторое время мне звонят из Питера оттуда, что готовы документы, готовы меня принять, что я уже утвержден, что все, проект у меня есть. И тут у меня взяли сомнения, то, что я не послушал голос Бога, я стал сомневаться, стоит ли мне ехать. Я не захотел ехать один. Мне предлагали то, что приезжай, там звонили очень много раз, но я не послушал его. И я этим упустил свой шанс. Единственный. Можно сказать так, то, что я упустил его. Видите, да? То есть много бывает возможностей в жизни каждого. Бог каждый день, заметьте себя слово, каждый день. Каждый день Бог кидает нам, подкидывает нам, сунут нам, подбрасывает нам кое-какие возможности. Каждый день. Эти возможности приходят мы видим людей, с кем мы разговаривали по телефону. И иногда мы скромничаем. Вместо того, чтобы задавать лишние вопросы. А как это у тебя? Что там? Мы думаем, пускай он скажет сам. А он сам не сказал, думаешь, что ты знал. Иногда возможность лежит, вместо чтобы поинтересоваться. Мы думаем, вдруг меня будут ругать. Ты любишь себя, ты любишь, жалеешь себя, чтобы тебя не ругали, больше, чем быть успешным. Поэтому и мощи. Каждый день Бог дает возможности всем нам. Каждый день. Если это каждый день Бог дает нам всем возможности, теперь у меня к вам такой вопрос. Какой у вас был день сегодня? День возможностей. Кем даст день возможностей? Где эти были возможности? Подумай. Когда ты встал с утра, что ты делал? Первая возможность. Молиться. Ты молился. Молюсь. В этот момент, когда ты молился, идеи могли бы прийти от Бога. И шли, я знаю, Бог проговаривает. Но, может быть, ты не слышал. Ты не задавал вопросы. Ты не искал, что тебе скажет сегодня Бог. Это первая упущенная возможность. Вторая возможность. С кем ты первым разговаривал? Обычно Бог часто так делает. То, с кем мы впервые встречаемся в день, в течение дня, или с кем мы впервые разговариваем, это обычно люди, подосланы нам Богом. Бог дает желание кому-то тебе позвонить с утра. Бог дает кому-то желание прийти к тебе в гости. Бог кому-то дает возможность что-то иметь с тобой дело. Они думают, что они по одному вопросу тебе звонят. Они думают по одному вопросу, по своему каким-то они тебя ищут. Но на самом деле Бог кроет что-то в этой встрече для тебя также. И это уже наше дело уметь видеть, замечать и спрашивать у себя,
почему Бог дает мне такую возможность? Почему Бог этого человека прислал ко мне? Почему Бог позволил этому человеку мне звонить? Почему этот человек ко мне навстречу вышел? Какие-то вопросы наводящие задавать. Какие-то, Короче, это уже твое дело увидеть эту возможность и воспользоваться или максимализировать эту возможность. Дальше. В течение дня в течение 24 часа в сутки, люди, с кем ты разговариваешь, с кем ты встречаешься, с кем ты общаешься, в них кроется то, что ты читаешь, книги, сайт и так далее. Везде кроется кое-какие возможности для тебя. Каждый день, потому что стези праведного управляемы Господом. Стези праведного управляемы Господом. Если вы верите в это, что стези праведного, они управляются Господом, то вы должны знать, что Он не случайно позволяет вам попадать в эту ситуацию. Он не случайно подводит этого человека к вам. Он не случайно делает так, чтобы именно с этим вы разговаривали, чтобы именно с этим вы встречались, именно чтобы с этим именно вы имели дело. Но, опять же, смотреть и видеть совсем разное дело. Зачастую мы смотрим, но мы не видим. Зачастую у нас глаза открыты, но все равно не способны воспринять. Поэтому я и проповедую эту проповедь сегодня. Как воспользоваться возможностями, которые Бог дает нам на каждый день. Я хотел просто дополнить еще, что... Но и Господь проговорил после, уже когда я не послушал... Опять же микрофон. Когда я не послушал его, самое то, что он сказал, так, я тебе еще даю шанс, едь в Киев, учись, чтобы не упускать больше никакую возможность, как он тебе даст. Слава Богу нашему. Спасибо. Но, к сожалению, трагедия. Мало ли возможностей, больших ли возможностей, мы постоянно их выпускаем с рук, из вида. Даже еще больше трагедия, когда мы даже и не в курсе, что мы пропускаем эти возможности. Ладно, если еще как-то до нас дойдет, догоняет и доходит до нас, что ой, я упустил. Но в большинстве случаев мы даже и не подозреваем, что были возможности. С кем ты встречался вчера? Почему ты ему не перезвонил сегодня? С кем ты имел переписку? Почему ты не поблагодарил его через день? Почему ты не поспрашивал, как у него дела? Почему ты не поинтересовался, чем он занимается? Может быть, он как раз занимается тем, что ты ищешь, чего ты ищешь. Почему ты не спросил у него, с кем он тебя может знакомить? Каждый день это возможность. Я же вам сказал, что я не буду заниматься бизнесом. И не к этому я призван. Но я призван Евангелие. Но я вам дал слово, что до 40 лет буду миллионером. Вы знаете как? Не буду заниматься. Я только буду проповедовать. Но откуда тогда буду миллионером? Потому что вот через такую мудрость. Простые житейские мудрости. С кем я встречаюсь, я задаю вопросы. А как вы это делаете? А как у вас это получается? А меня возьмете с собой. А могу тоже участвовать. А могу это ставить. Через вот такие простые, дурацкие, я себя делаю уничиженный. Себя делаю как дураком, не глупым, не далеким. Но этими делами я себе открываю дверь. Потому что смиренному Бог дает благодать. Иногда некоторые из нас мы слишком крутые. Иногда некоторые из нас мы слишком серьезные. Мы слишком солидные. Но написано, не будь мудрыми в свои глаза. И потому что мы полагаемся на себя, на свои собственные силы, поэтому Бог не может открывать свои силы нам. Потому что мы полагаемся на свои возможности, Божьи возможности, Бог часто закрыты для нас. Давайте. Добрый вечер. Я хотела иметь дополнительный заработок. Я работаю, и у меня мама, ей 83 года, лежит больная. Я ухаживаю еще за мамой. И заболели у меня зубы. Я прихожу в поликлинику, чтобы запломбировать зубы. Платная поликлиника, деньги нужны. А я хочу еще заработать, кроме этого. И на зубы, и мебель нужна. Смотрю, висит флаг, выборы «Наша Украина».
И что-то такое, наверное, Бог проговорил, зайди туда. Я захожу, вам работники нужны? Выборы, агитаторы. Работники нужны вам? Выборы, агитаторы. Да, ставьте свои координаты. Я говорю, может, я вечером поработаю. Хорошо. Иду дальше, прохожу нашу Украину, висят, значит, Януковича. Захожу туда. Говорю, вам работники нужны? Да. Когда я там была, меня уже приглашают еще в одну партию. Я за 2 месяца поработала в 3 партиях. Еще была наблюдателем. И заработала деньги и на зубы, и на мебель. Молодец. Вот мне Бог дал. Молодец. Мне Бог дал. Заработать Молодец. везде. Несмотря на то, что я работаю. Молодец. Мама у меня больная. Я за ней ухаживаю еще. Представьте, вечером я уже, конечно, шла иногда по этажу, поднималась по лестнице с закрытыми глазами, потому что я живу на 4 этаже. Я устала, но после 2 месяцев я отдохнула. Слава Богу, я с деньгами. Представьте Мебель себе. приобрела, зубы, то, что нужно было, запломбировала. И сейчас хочу, чтобы у меня была домашняя группа, потому что это мне А я был вам план. скажу, как вас зовут? Валентина. Сестра Валентина, а я Да. вам скажу, прямо сейчас перед Да. вами сидят люди, которые имеют такую же проблему. Зубы у них годами не могут быть запломбированы. Да. И они все были на Украине во время выборов. Вот, действительно. А в прошлом году газеты раздавали на Майдане за Черновецкого. Вот у меня опыт появился, разговаривать с людьми. И я иду и говорю, нужны вам работники? Да. И туда, и сюда. Потом уже меня нашли совсем с другой организацией. А кто-то И там всё. жалуется, что зубы не может И ставить. знаете, некоторых обнаружили, что во всех партиях были тоже не одни такие, как я. Их нашли и вычислили, потому что они недобросовестно работали. А я везде, во всех 3 партиях работала хорошо. И сейчас меня приглашают все 3 партии на курсы, обучать дальше, чтобы я, была наблюдателем. А я Вот. вам другое скажу. Ко мне приходила женщина на дне. Она депутат одного из районов Киева. Депутатом. Вы знаете, как она стала депутатом? Здесь 2 года назад мы объявляли, кто хочет помочь Черновецкому раздавать газеты. Ага. Она помогала, раздавала газету и заодно записала членство партии. И они запомнили, как она работала. И ей звонят, говорят, вы хорошо работали, мы помним вас, у вас ваши данные у нас остались. И мы ищем кандидатов на депутата. Можно вас мы поставим? А она говорит, у меня нет образования, ни высшего, никакого, я я рабочий вообще. Они говорят, но вы работали хорошо, вы бесплатно раздавали. Поставить вас? Она говорит, не знаю, дайте мне 3 дня, я подумаю. Они дали ей на 3-й день, ей звонят, она говорит, ну, не знаю, что делать, Бог ничего не говорит. Говорит, короче, поставьте, говорит. Бога еще спрашивает. Короче, теперь она депутат. Теперь вся ее церковь на нее молится. Потому что никого на этой церкви никогда не была депутат. Потому что объявляли всем. Объявляли всем. Но только кто-то пошел. Бог дает нам, бедному, богатому, рабочему, интеллигенту, каждый день Бог дает всем нам возможность. Я благодарна Господу. Спасибо, что Он мне. Я пришла по одной причине, а заработала, как говорится, и на то, и на другое. Спасибо вам за этот пример. Хороший пример, поучительный. Я хочу сказать тот пример, вот как вы сказали, что человек дает возможность, и вот с кем-то говорить посылает человек, действительно, кого посылает. И вот на майские, на 1 мая, я дежурила, пошла подработать на входе в ботанический сад, а работаю в Розарии. И тут проходит Черновецкий. Проходит Черновецкий, и он, говорят, прошел, и он идет мимо меня. Я ему говорю, Христос воскрес. Он говорит, воистину воскрес. Вот. Я потом с ним заговорила, говорю, вы знаете, вот мы с вами искали в прошлом году встречи, чтобы о Розарии поговорить, там проблемы, все. И он мне вытаскивает свою визитку и дает. И я, тогда эту визитку, я знаю, что больше нужна на куратору, потому что, думаю, благодаря этому и я получу повышение, потому что трудно было получить повышение.
Я ей отдала эту визитку, и она стала за меня говорить с начальством, и я получила инженера первой категории и повышение. Каждый день Бог дает всем какую-то возможность. Теперь, какие были у тебя лично, у вас лично, какие возможности за сегодня? Подумайте. Были. Другое дело, что вы, может быть, не заметили. Но были. Возможно, вы не замечали, не видели, не были внимательными, не увидели, не прослушали, но были. Дай Бог, чтобы благодаря сегодняшней проповеди, чтобы у вас больше и больше начали появляться такие возможности, которыми вы воспользуетесь. Дать вам еще, как воспользоваться, еще до 5 минут дать или не надо дать? Давайте я вам еще больше дам чуть-чуть. Для того, чтобы не упускать возможности, чтобы поменьше возможности выпускать, нужно всегда быть занятым чем-то. Нужно постоянно, нужно выработать способность, нужно выработать навык к труду, трудиться, работать, быть постоянно в труде, постоянно занятым, конкретным и конструктивными трудами. Если вы постоянно заняты, только таким людям, которые постоянно что-то делают, они узнают возможности, когда приходят. Только люди, которые постоянно заняты чем-то занимаются, они получают больше знаний, они получают больше навыков, они получают больше, допустим, если вы занимаетесь недвижимостью, да? Вдруг, потому что вы постоянно в этом рынке, вдруг появляются какие-то дешевые варианты. Дешево продаются, или кто-то кого-то кинули, надо продать квартиру, потому что вы этим занимаетесь, вы в этом рынке. Когда такие возможности подбрасываются в этом рынке, вы узнаете, потому что вы, допустим, если мне скажут, что здесь дешево или здесь дорого, я не знаю, потому что я в этом не занимаюсь. Даже мне скажут, дадут дешевый вариант, а я не могу сказать, что это хороший вариант, потому что я даже не знаю, когда дорого, когда дешево. Но когда вы занимаетесь этим, когда вы в курсе дела, вы можете сразу узнать, да, это хороший вариант, да, это дешевый вариант, да, это есть возможность. То есть тот, кто занятым, тот, кто занимается каким-то делом постоянно, тот больше склонен к тому, чтобы узнать, чтобы познать, чтобы выяснить, чтобы знать, когда появляется возможность. Так что, чтобы меньше пропускать возможности, надо быть занятым делом, надо быть подготовленным, надо быть хорош в каком-то деле, специалистом какого-то дела. Следующее. Чтобы не упускать возможности и чтобы больше воспользоваться возможностями, вам нельзя заниматься, как вам сказать, по настроениям. То есть моментами работать. То есть делать иногда. У вас должно быть постоянство в делах. У вас должно быть постоянство, непрерывность. Если вы что-то, допустим, если вы хотите идти до Чернигова пешком, вы говорите, я буду идти, когда мне хочется. Если вы будете идти когда вам хочется, вы будете спать там еще 10 лет, вы будете ходить пешком. Но если вы будете постоянно в динамике, постоянно в движении, постоянно, вот это постоянство, оно дает вам скорость, оно дает вам темп, оно дает вам непрерывность. Вот это, если что-то делать, лучше, если, допустим, вы занимаетесь и учитесь, только вы говорите, я пойду на первый курс, а на второй курс не пойду. Пойду на один семестр, на второй семестр не пойду. Вы никогда не закончите институт, вы никогда не получите диплом, вы никогда не получите специальность. То есть жизнь требует того, чтобы, если что-то делать, во-первых, надо делать хорошо.
Если что-то делать, во-первых, надо иметь постоянство в этом деле. Допустим, один человек, который был с нами в начале церкви, жалуется, пошел говорит, жалуется, эта церковь мне ничего не дала, ничего, потому что я так служил, 4 года я в этой церкви служил, я так с утра до вечера. Я говорю, потом что произошло? Потом разочаровался, или потом сдался, или потом говорит, ничего не, молодец. Ты разочаровался как раз перед твоим прорывом. И ты ушел после 4 лет, а посмотри тот, который подождал до 6 лет. Спустя буквально 2 года после тебя, посмотри, кем он стал. Те, которые вместе с тобой пришли, они уже стали вот таковыми. А те, которые пошел жаловаться, потому что не было постоянства. И вообще все потерял. Поздравляю. Поздравляю. Так что, если вы будете иметь успех в любом деле, повышение в любом работе, благодать в любом деле, надо иметь постоянство. Надо сохранить темп, надо сохранить непрерывность. И это гарантирует вам, что если вы будете продолжать делать и лучше делать то, чем вы занимаетесь, вас заметят. И Бог подсунет вам какую-то возможность в этом плане. Это как некоторые девушки в церкви здесь, которые говорили, одна ко мне пришла, я встретил одного, я говорю, слушай, она мне пишет, пастор, спасибо вам, что вы дали мне путевку в жизнь. Я говорю, где ты сейчас? Ой, пастор, вы проповедовали, я слышал вашу проповедь, но я 21 год уже успела выйти замуж и развестись. Я говорю, когда ты пришла в церковь? А я пришла в церковь 14 лет. 14 лет пришла в церковь, ты слышала все мои проповеди. Почему ты вышла замуж 17 лет? В церкви? Кто-то тебя благословил? Нет. Что случилось? Влюбился. Проповеди не слышал. Не мог ждать, не мог терпеть. Хорошо, зато ты уже 21 год опять разведенная. Чем теперь будет заниматься? Не знаю. Институт поступил? Не успел. Вышла замуж. Ребенок родила. Теперь кто будет тебя? Не могу. Надо ребенком заниматься. Все, хана. Что надо было делать? Потому что ты слушай, Бог, те, которые имеют терпение и верность в том, что они делают, те награждает Бог. Не мог ждать, сорвался и нарвался. А где этот мужчина, за который ты вышла замуж? А он уже с другой побежал, живет с другой. А ты где осталась? Сама осталась, к матери вернулась. Проблема. Кто теперь возьмет с ребенком? Никто не берет. Еще хуже проблема. Везение, возможность, все приходит только тем, которые стабильны, постоянны в своих делах. Следующее. Матфея 7, 7 стих говорит, просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете. Стучите, и откроется вам. Многие люди превратно понимают Бога. Они думают, что верить в Бога значит не просить. Ждать только от Бога. Заблуждение. Бог на небе, Он будет тебе давать людей, чтобы ты у людей просил на земле. Бог на небе, Он тебе будет давать возможности, чтобы ты искал эти возможности здесь на земле. Он за тебя не будет здесь искать. Он здесь не живет, Он там живет и внутри тебя. Пока ты не пойдешь, Он не пойдет. Просить, чтобы получить. Ищи, чтобы найти. Стучи, чтобы тебе было открыто. Еще один способ, как воспользоваться возможностью, которая в жизни происходит, это то, что научитесь задавать вопросы. Научитесь спрашивать. Научитесь искать возможности. Научитесь копаться. Научитесь, толкать себя, просить, требовать от жизни. Тогда жизнь будет вам давать. Но больше того, научитесь исследовать, искать, стучать,
пробивать, чтобы получить. Как еще можно воспользоваться возможностью? Всегда улучшайтесь или улучшайтесь, как мне сказать, всегда совершенствуйтесь во всех ваших делах. Если ты хорошо играешь сегодня, если ты что-то хорошо сегодня делаешь, поставь себе цель, чтобы лучше еще его делать завтра. Поставь себе цель, чтобы послезавтра еще лучше его сделать. Если ты умеешь что-то хорошо сегодня, если ты умеешь как-нибудь что-то делать сегодня, поставь себе задачу, что ты будешь еще лучше. Постоянно совершенствуешься. Потому что те, которые усовершенствуются вот так, они бросают на себя внимание. И кто-то видит это и прилагает им еще лучше труд и большего труда. Если вы не будете самосовершенствоваться, никто на вас не будет обращать внимание. И последний. Тем трудолюбие вы занимаетесь, тем трудолюбие, или как там говорить. Чем трудолюбивее вы являетесь, тем повезло вам будет в жизни. Тем больше вы будете трудолюбивыми, тем больше вам будет вести в жизни. Везет только те, которые трудятся. Итак, всегда делай больше, чем от тебя требуется. Всегда делай больше, чем от тебя требуется. Если ты это всегда будешь таким, всегда больше, всегда лучше, чем от тебя ожидает, то ты не можешь оставаться на том месте, где ты есть. Всегда будешь расти больше, и Бог всегда тебе будет давать больше возможностей, чем ты мог думать. Все. Благословляю вас. Давайте мы с вами склоним нашу голову на минутку. Хочу, чтобы вы в тишине склонили голову, просто в тишине, и послушайте, чтобы Дух Святой вам скажет. Размышляйте над этой проповедью. Возможности. Бог дает возможность, жизнь дает возможность. Каждый день, каждому из нас возможности предоставляют себе, что вы с ними делаете. Находите ли вы, замешаете ли вы или нет. Откройте свой дух сейчас. Дух Святой сейчас будет дуть на вас, чтобы поменьше такие вещи были у вас. Чтобы побольше замешать. Теперь начните просить Бога, чтобы Он открыл ваши глаза духовные, уши, и чтобы Он дал вам навык, способность видеть, слышать и воспользоваться возможностью, как никогда раньше. Господь, мы благодарим Тебя за это слово сегодня. Освети это слово. Сделай нас делателями слова, не только слушателями. Именем Иисуса, открой наш разум, открой наш дух, открой наши уши, открой наши глаза. И помоги нам, Господь, быть более проворными, эффективными во всех наших делах, чтобы Тебе принести огромное благословение и славу на земле. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Господь, мы молимся за нужды. Мы запрещаем всякий проблем, всякие нужды, которые здесь представлены. Утверждаем здоровье, исцеление, освобождение и благодать над каждым человеком. Именем Иисуса Христа. Аминь. Я хочу напомнить цель нашего служения по четвергам. Это программа выращивания миллионеров. Мы верим, что через эту программу поднимется 1000 миллионеров. И я что-то сегодня читала, и я хочу бросать вам вызовы. Вы знаете, если мы не станем сильными финансово, мир вытеснит нас. И через несколько времени некоторые из нас, вы бы хотели посещать служение здесь или где будет церковь. А вы не сможете, если церковь будет находиться в дорогом районе. Квартиры будут дорогие, и мы будем дальше отдаляться, потом нас вытеснят из Киева.
И пастор, очень хорошая проповедь сегодня была, как использовать возможности. Я думаю, что не зря уже, не знаю, 7 лет мы находимся на Березниках. И тоже это должно входить в наше видение, выкупить эти квартиры в этом районе. Бог дает нам эту землю максимально. Бог дает нам возможность. Перестаньте искать квартиру за Киевом, подальше. Это наша территория. Это наша земля. Пусть сейчас будет дорогие. Ничего. Мы зарабатываем деньги не для того, чтобы жить за городом, чтобы нас вытесняли. Вот. Я читала что-то подобное сегодня. Это откровение выпало в моем сердце. И я решила с вами поделиться. А то мы бы хотели ходить. Но если квартира находится, ездить 2 часа от Манежа или от Осакарки, ничем не остается. И каждый человек, который ходит по четвергам, иметь эту возможность. Даже если сегодня у вас ничего нету в кармане, через идею, которую Бог будет давать вам, через людей, с которыми вы будете встречаться, это достигаемое. Поэтому, пожалуйста, это наша земля, это наша территория, и мы должны взять всю землю вокруг Манежа. Начните покупать эти квартиры, они наши, во имя Иисуса Христа.